Мастер, человек, который практически сделал фотографии для всех наших современников, рок-музыкантов, Валентин Монастырский, ваше было и очень крутому мастеру. единственный раз в нашей жизни мы участвовали в фестивале такого национального масштаба на этапе отбора. И там мы представляли песню, а фестиваль назывался червонаруто кажется, 90 там, Сейчас мы 8... другую говорим. 8... На... Другую, да? А, солнечный ЛКР. А, точно, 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 да, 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 а, вот, а, ну, кстати, Владимир, вы меня парировали благородно, как всегда, и тонко, спасибо. Вот, почаще бы так. Я бы вот про что сказал, что у нас есть действительно а, а, объем украиноязычных произведений, которые мы, может, как-то будем использовать в нашей жизни, но, честно говоря, вот лет 15 уже до них рук не доход. Но вот одно из этих произведений сейчас прозвучит прямо в этих прекрасных стенах. Мене нема, де, хто розливає сонячний веки волошких жмені, де мене нема, від легені Де мене нема, бджоли не роблять три. Де, де гудуть вертуальні струни, де мене нема, верблюдих ціло. Жни та армії, що не досить, хлопче, Но, але ти стражна підстава з неба. Тобто, має бути жорстка роздача. Де мене нема, де мене нема. Протягам маршруту коней педальних у оточенні людей опальних де мене нема, капітанку кустом крізь полюку дарить життєвий вогни, та води часу ви на світу тонькі струмочки, де мене нема.